отлично. Связь у нас хорошая. Мгм. Жду подписчиков. Я без предупреждения сегодня. Так, надеюсь, хорошо меня слышно будет. Звук прибавила. Все отлично вроде бы. Так, ну отлично. Кто присоединяется, скажите, пожалуйста, ребят, кому хорошо прям слышно, плюсики там поставьте или там сердечки, чтобы я понимала, что связь хорошая, и я быстренько вам дам, ну, полезную информацию, считаю, потому что не могу у себя внутри это все держать, мне надо быстрее вам всем рассказать, да, ну, и, конечно, поделиться своими моментами. Все, спасибо большое, спасибо, Маша. Мария, спасибо огромное вам за то, что вы поддержали меня, что вы посигналили, что слышно и видно. О чем сегодня у нас пойдет речь, друзья? Ну, я думаю, вы в курсе все, да, то, что я являюсь экспертом в сфере здоровья, красоты и организации бизнеса. Сейчас находимся мы на природе с мужем. Он пошел на рыбалку, потом выложу видео, как это все было. А я, естественно, время зря не теряю, я работаю. Да? Решила провести трансляцию, которая, я уверена, будет очень полезна абсолютно всем клиентам, всем партнерам, вообще всем людям на планете Земля. Почему? Потому что сейчас очень многие люди, конечно, болеют. И сегодня речь пойдет о НАКе, N-ацетил-L-цистеин. Это продукт, который есть в компании, который уже себя зарекомендовал. И, естественно, очень хорошие результаты по нему. И я хочу поделиться с вами. Сама лично, естественно, с вами поделюсь своими результатами, потому что свои результаты это самое-самое ценное. Да? Ну, плюс еще то, что я работаю с клиентами, и значимость этого продукта очень часто многие недооценивают. О чем пойдет речь? Во-первых, N-ацетил – это очень сильный и мощный антиоксидант, который помогает в выработке глутатиона, который тоже является очень мощным антиоксидантом и который отлично работает на восстановление клеток печени. Но то, что касается N-ацетила, я буду его называть просто НАК, да, в простонародье, в аптеке, если вы увидите, да, везде он как бы продается. Но цена и ценность именно нашего НАКа заключается в том, что у нас по цене он очень-очень выигрывает, и плюс потому, что у нас еще и кэшбэк 15-25% начисляется с него, поэтому выгодно очень заказывать именно у нас. На что он влияет? Многие не знают, да, то, что этот продукт очень хорошо работает на болезнь Альцгеймера. Были проведены исследования, мы сегодня говорим про НАК, просто